Катя, привет! Видео с Машей сегодня будем снимать, да? Ой, Машенька, какая у тебя хорошая. Вы с ней решили погулять, выйти, да? Да. Мыльные пузыри захотели попускать, да? Катюшка, как хорошо мы с тобой сегодня гуляем. Может быть, попускаем мыльные пузыри? Давай. Давай. Катя, это что такое? Катя! Катя, это что такое? Домик чей-то? Ну-ка, иди посмотри в окошко, кто там живет. Посмотри в окно, Кать. Катя, посмотри в окно. Это кто? Ну-ка. Это привидение. Мы его боимся? Да. Мы боимся привидений. Это настоящее привидение, ребята, смотрите. Мы его боимся. Привет. Ты кто? Тебя как зовут? Катя. О, Можно с тобой буду залазить? ты ко мне залазить хочешь? А знаешь, как меня зовут? Меня зовут Каспер. Кать, смотри, это доброе привидение, не нужно его бояться. Давай целоваться, Катя. Да, смотри, я тебе сейчас покажу, как это работает. Я, правда, если честно, сам не знаю, но сейчас попробуем. Смотри. О, Ух ты! получилось! Где Машенька наша? Нету. Нету? Привидение, где Машенька? Пойдем. Где Машка? Может быть, она в домике? В моем домике поселилась Машка. Ух ты, Катя с Машкой в домике. Ой, точно. Че, девчонки, я вам домик оставлю, а сам полетел. Давай. Пока, Катя, я полетел дальше. Ребята, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока, я полетел к другим ребятам. Ребята, может быть, Каспер прилетит именно к вам? Напишите нам, если что, комментарии. Пока, Каспер! Пока!